Добро пожаловать на наш YouTube канал Hard3D. В данном видео я вам расскажу, как включить звуковые эффекты на устройстве Sony PlayStation 5 Pro. В правом верхнем углу выбираем пункт настройки, тут прокручиваем вниз до пункта звук и в разделе вывод звука также прокручиваем вниз до пункта звуковые эффекты. Можем включить, можем выключить данную функцию. Большое спасибо за просмотр этого видео, ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал и до новых встреч.